Есть смерть, есть факт пятилетнего ребенка. И пока давайте на этом остановимся. То, что зависит от нас в рамках законодательства, в всяком случае, и семьи, и всего остального, мы наверняка должны будем сделать выводы. И то, что делается максимум в этот летний период, в всяком случае, для детей школьного возраста, открытые пришкольные лагерям, охвачены вниманием все те дети, которые лишены отцовского эпеки. Они все у нас на контроле. Мы знаем, где они отдыхают, какие время этого летнего периода. Но, видите, есть пятилетний ребенок, который ну, воспитывается там матерью, у которой четверо детей. И есть тоже определенные наверняка моменты. Нам нужно столько до конца выяснить. Была ли эта семья под опекой тех органов, которые должны были, наверное, в этом случае заниматься? И упущено ли что с этой стороны? Это будет детально разобрано.